На дворе зима 23-го года, господа, мы вновь встречаемся у огня, хотя за окном снег и мороз, но тем не менее мы продолжаем и в мороз, и в метель проходим крыши, ставим дымоходы, зажигаем магию огня и вновь встречаемся у Сибири. Сегодня Сибирь у нас довольно, ну, скажем так, бюджет, качество, стальная, ну ничего страшного, обзор у нас. Приличный дизайн, конечно, это не француз и не швед, но в самом деле неплохой дизайн. Здесь у нас топка защищена огнеупором, выход 150, у нас здесь польские трубы, сразу черные. Дальше мы переходим в дымоход, уже существующий кирпичный, потом опять на сэндвич и, в общем, выше вверх. 150 дымоход, это шикарно, не так бюджетно, но зато чистить вам не придется каждый год. Вот. Просто кидаете таблеточек и все, и сажа отсыпается. Вот. И регулировки у нас обычные стандартные, верхние, нижний тожик. Топка очень хороша. Наваливаем дров, перекрываем кислород, перекрываем выхлоп и можем здесь спокойно спать. Полный сон, 7-8 часов этого достаточно. С вами был Виталий Рябой на канале Дедушкина Печка. До новых встреч.